На болезнь, которую претерпела одна из самых известных обитательниц зоопарка, обратили внимание лишь случайные свидетели. Прешес Ника, десятилетняя западная равнинная горилла, страдала. Ее отсутствие активности привлекло внимание посетителей, и вскоре один из них, обеспокоенный здоровьем гориллы, сообщил смотрителю, что Ника больше не может стоять на своих лапах. Сначала смотрители отмахнулись от требований, не принимая слово посетителя всерьез. Они настаивали на том, что с гориллой все в порядке, и просто ее состояние объяснялось беременностью. Однако родов так и не произошло, и с каждым днем здоровье Ники продолжало ухудшаться. Это вызвало множество вопросов, могли ли смотрители ошибаться или скрывать что-то более серьезное. Слухи начали расходиться среди публики, и фотографии гориллы, страдающей в своем вольере, быстро попали в интернет, создав волну общественного гнева. Общественность была потрясена состоянием Ники. За дело взялись не только зоологи, но и многочисленные активисты прав животных, которые требовали немедленного вмешательства. Люди прежде всего понимали, что Ника не просто животное, а живая, чувствующая личность, и с каждым днем она нуждалась в помощи все сильнее. Зоопарк, пытаясь сохранить лицо, отказывался принимать во внимание растущее беспокойство народа. Тем не менее, это только подогревало гнев публики. Активисты устраивали пикеты, раздавали листовки и призывали к старому девизу «Не оставляйте животных в беде». С каждым днем этот лозунг гремел все громче и стал символом борьбы за права животных и защиты их интересов. В то же время ветеринары внутри зоопарка начали открыто сомневаться в беременности Ники, поскольку ее состояние не улучшалось. Они начали задумываться, возможно ли, что в этом вопросе была ошибка. Вероятным осложнением могли быть невыясненные проблемы со здоровьем, требующие незамедлительного вмешательства. В это мрачное время в дело вмешался доктор Митчелл, опытный ветеринар с многолетним стажем работы в зоопарках и клиниках. Он знал, насколько важна его роль в этих обстоятельствах, и решил провести личный осмотр Ники. Прибыв в зоопарк, он был встречен холодным вниманием и отказом во входе со стороны управляющих, но, несмотря на все преграды и угрозы, он был полон решимости помочь горилле. Убедившись, что положение гориллы критическое и под давлением протестующих и полиции, зоопарк принял решение сначала временно приостановить свою политику молчания и разрешить ветеринару провести необходимую проверку. Доктор Митчелл, войдя в вольер, был поражен тем, что он увидел. Ника лежала у стены, ее бледное тело было истощено, полная позиция безразличия. Вокруг нее были экскременты и гниющие фрукты, что говорило о запущенности ситуации. Смотрители пытались отвлечь внимание публики, упоминая о тяжелой беременности гориллы, но ветеринар, понимая всю серьезность ситуации, не стал принимать этого внимания и потребовал провести УЗИ, чтобы выяснить истинное положение вещей. С каждым его вопросом становится очевидным, что Нику просто оставили на произвол судьбы, а зоопарк не заботился о ее здоровье и благополучии так, как должно было. Ветеринар начал понимать, что его задача не лишь помочь Нике, но и раскрыть всю правду о халатном обращении с животными, которое было явно налицо. На следующий день доктор Митчелл обнаружил нечто потрясающее. Несколько вольеров были пусты, и многие животные были перевезены в неизвестное место, что вызвало огромные подозрения. Он был встревожен и не мог оставаться в стороне. Это известие вызвало волнение в интернете и всерьез заинтересовало журналистов, которые к тому времени начали активно следить за состоянием Ники. Доктор Митчелл направил сообщение в социальные сети, и вскоре вся страна узнала о происходящем в зоопарке. Ветеринар с каждым сообщением поднимал общественное мнение, и внимание к Нике и ее судьбе стало расти, что и заставило многих понять важность защиты прав животных.
При очередной встрече с ветеринаром зоопарка, который сначала отрицал существование проблемы и утверждал, что все под контролем, доктор Митчелл натолкнулся на стену непонимания. Тем не менее, вскоре ветеринар зоопарка, видя состояние Ники и напряжение в воздухе, согласился, что с гориллой действительно что-то не так. Он, однако, предложил усыпить ее как наименьшее из зол, что, конечно, возмутило доктора Митчелла. «Как вы можете говорить о том, чтобы усыпить ее, когда у нас есть шанс ее спасти?» – возразил ветеринар, наполненный гневом. Этот конфликт подчеркивал всю серьезность ситуации. За спинами смотрителей и ветеринаров продолжали терзаться не только Ника, но и другие животные, находящиеся в неволе. Каждый момент был на счету, и доктор Митчелл оставался решительным. После долгих споров с персоналом зоопарка и вмешательства полиции, доктору Митчеллу наконец разрешили провести осмотр. Это было долгожданное решение, и ветеринар сосредоточился на спасении Ники. Напряженность в воздухе нарастала, и ветеринар понимал, что каждую минуту упускать было нельзя. Во время осмотра ветеринар сделал процесс максимально деликатным. Он заметил, что Ника была обезвожена, бледна, и у нее наблюдались нерегулярный сердечный ритм и ослабленное дыхание. УЗИ показало печальный факт. В ее животе находился инородный предмет, а не плоды беременности, как предполагали смотрители. Собравшись с силами, доктор Митчелл приступил к судорогам, которые знали, что время играет против них. Он заметил, что горилла была значительно истощена, и его сердце сжималось при каждом ее вздохе. Доктор Митчелл принял решение о необходимости срочной операции. Но тут возникла новая проблема. Выбор дозы анестезии для гориллы таких размеров был сложной задачей. Доктор изучал все возможные варианты, при этом чувствовал, что на его плечах лежат все надежды не только Ники, но и зоопарка, который переживал настоящий кризис. Несмотря на давление и тревогу, ветеринар работал быстро, но осторожно. Чтобы не допустить ошибок, он консультировался с коллегами, которые его поддерживали. Каждый момент был на вес золота, и даже самые маленькие детали имели огромное значение. Гориллу погрузили в наркоз, а доктор Митчелл резал живот Ники с точностью и вниманием. В то время как демонстранты снаружи в ожидании операции наблюдали за происходящим, некоторые из них молились, некоторые были в слезах, надеясь на благополучный исход. Эта операция стала символом борьбы за права животных и их страдания. Внутри гориллы было множество непереваренной еды и мусора. Это указывало на наличие непроходимости. Чувство тревоги и решимости боролись внутри врачебного наблюдателя, пока он работал над тем, чтобы предоставить Нике шанс на спасение. Для дальнейшей операции Нику быстро транспортировали в клинику, где команда хирургов сработала слаженно и со всей внимательностью. В процессе они извлекли большой кусок пластика, который блокировал ее пищеварение. Эта находка стала шокирующим открытием и показала, как суровы обстоятельства, в которых находилась Ника. Доктор Митчелл почувствовал облегчение, когда увидел, что Нику удалось стабилизировать, но он понимал, что это лишь первый шаг на долгом пути к ее полному выздоровлению. После всего произошедшего доктор Митчелл пришел к выводу, что проблемы Ники начались из-за халатности сотрудников зоопарка. Они не полностью сняли упаковку с фруктов перед тем, как раздать их животным. Эта бдительность требовала немедленного внимания и указала на серьезные недостатки в уходе за животными. Доктор был уверен, что такие недостатки нельзя просто оставить без внимания и что необходимо провести более детальное расследование. Доктор Митчелл был возмущен этим пренебрежением со стороны смотрителей зоопарка. Он собирал факты и доказательства, запрашивал комментарии у свидетелей и собирал отзывы от доброжелателей. История о Нике быстро разлетелась по всем новостным СМИ.
Журналисты жадно искали комментарии, и ветеринар был готов выйти на трибуны, чтобы рассказать о том, что произошло, и призвать к реформам в системе защиты животных. С каждым днем активисты требовали провести проверки в зоопарке, и их ряды продолжали расти. Это движение обретало масштабы, и вскоре о Нике заговорили не только в местных новостях, но и на высоком уровне. С течением времени после операции доктор Митчелл сообщал общественности хорошие новости. Ника, к счастью, начала выздоравливать, пробуждаясь от наркоза и принимая все больше пищи, которой ей так не хватало. Тем не менее, ветеринар не скрывал факт халатного обращения со стороны сотрудников зоопарка. Владельцы заведения столкнулись с юридическими последствиями и вскоре назначили слушание, чтобы установить, кто несет ответственность за страдания Ники и других животных. Доктор Митчелл, понимая, что его работа только начинается, решил выступить в защиту животных, которые до этого времени страдали в неволе. Он начал сотрудничать с активистами, планируя кампании, чтобы достучаться до общественности и власти. 3 недели, проведенные доктором Митчеллом в заботе о Нике, оказались не напрасными. Поддержка общественности и активистов помогла добиться аннулирования лицензии зоопарка, что стало важным шагом к улучшению условий для животных, находящихся в неволе. На эту историю не просто посмотрели как на случайность, но и как на необходимость вспомнить о том, что безопасность и благополучие животных должны оставаться на первом плане. Ника стала символом перемен и новой борьбы за права животных, а доктор Митчелл навсегда врезался в память людей как герой, который спас жизнь горилле и вместе с ней надежду на будущие изменения. История Ники изменила жизни множества людей. Она стала символом надежды, изменения и объединила общество вокруг важной цели – защиты прав животных и обеспечения их благополучия, чтобы подобные инциденты больше никогда не повторялись.